привет! Сегодня 17 февраля и немножко Пушкина. Мороз и солнце, день чудесный, и что ты дремлешь, друг прелестный? Пора, красавица, проснись, открой сомкнуты небо и зоры, навстречу северной авроры звездою севера явись! Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаю туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного. Всем привет, хороших каникул, пока-пока.